Ну вот, здесь будет перекур у меня первый. Полностью расцвело уже. Так. Все. Ветер южный. Смотри, какой у меня рюкзак сегодня. 25 килограмм мешок из-под муки или из-под сахара надо. Обычно я песок беру в таких мешках. Легкий, удобный. В принципе, белый. Маскировка такая. Так, это у нас привада. И здесь у нас еда. А еда у нас уже новогодняя. Скоро Новый год. Мандарины уже. Мандарины появились в магазинах. Ну, в принципе, сейчас круглый год они. Я решил. И надо еще нож сразу вытащить. Нож. Термос. Некоторые мне писали в комментариях, почему я не беру с собой банку, ну, на костре там чай делать. Ну, как вы видели в моих фильмах, я никогда не разжигаю костер во время похода с оружием. Именно с оружием. Если на рыбалку иду, вот скажем, на Хариус или что, можете еще увидеть там костер. А когда с оружием, я запах дыма никогда не делаю. Это я термос беру и все. Но бывает, когда на целый день ухожу, тоже банку с собой возьму, если не в моготу будет терпеть, жажду терпеть. Я, бывает, костер тоже делаю, но не стараюсь. Минимум делаю костер. Маскала сразу тоже сейчас уже одену. Маскала. Чем дальше в лес, тем интереснее. Может, кого и встретим, кто знает. Все это я подниму и буду пить чай. Очень хочется уже чаек попить. Во рту все пересохло. Иду, болтаю. Было бы какие-то уже моменты, скажем, где вот встретим дичь или же следы какие. Конечно, болтать будем меньше, но сейчас пока ничего нету. Но куниц много. Куницы есть. Не знаю по количеству сколько, но следов очень много. Дофига. Замечают каждую ерунду. Вот сейчас я этот пакет я выкину. Олег мусорит. Но зачем так писать? Это разовый пакет. Он сгниет моментально. Такие культурные все, чистые. Мама, не горюй. Нашли на кого наезжать. Сейчас вот в Архангельске там свалку открывают мусорную. Вот там уже борьба идет. Вот туда присоединяйтесь и боритесь там. Что и как. Мусорить должен или не должен. А за такую ерунду там писать всякие замечания, это мелко живете, ребят. Если есть сила воли, боритесь с теми, кто вот действительно загрязняет природу. Что вот банки там выкидывают там. Но банка время рано или поздно все равно сгниет там. Сгниет там, мхом закроется. Земля растет в объем. Где-то в год, не знаю сколько миллиметров, но земля все время там растет.
И ваш мусор этот сгниет, и никто и не вспомнит, что там когда-то был консервная банка или еще какой-то пакет из-под чая. Культурные, блин. Мусорят-то предприятия большие. Когда в речку там сливают всякую хрень, нефть также. Вот это уже экология, порча экологии. Чай с мандарином. Получается, знаете как? Вкусно. Мандарин там кусаешь и такой сок во рту. Собак сегодня не взял. В принципе, у тулана ноги длинные, но все равно, наверное, уже тяжело им. В тайге еще более-менее снега не так много, но, скажем, если по вырубкам, они уже все. Лайка полноприводная, но на мост уже сядет в некоторых местах. Снег глубокий. Тем более кобыли там. Кардан у них там ниже живота. Между прочим, когда они проваливаются под лед, и река еще открыта, до середины, скажем, собака провалилась, кобыли меньше могут подниматься на лед. У них там кардан мешает, а сучки еще так и как-то могут еще. Выносливее сучки. Вот когда идешь, потеешь. Сейчас буквально 5 минут сижу, уже все. Такой холодок по спине бегает. Много еще идти нам. По пути еще настораживать капканы. Не знаю, до темна успею, нет. Уже раньше сегодня вышел. Хорошо, что на машине поехали там сколько километров. В общем, ребята, я сейчас допиваю чай и дальше пойдем. Там у меня аккумулятор одна шкала. Ну, Powerbank, в принципе, я с собой должен был взять. На аккумулятор быстро садится, разряжается на холоде. Пью чай, одеваюсь, маскировку надеваю. И дальше пойдем. Вот такие дела. Сегодня главное добраться до избы. Там посмотрим завтра. Пробный выстрел сделал.
80 шагов после установки прицела. Примерно хоть куда пришла пуля, глянуть. Ниже чуть-чуть. Так и должно быть. Вот пуля. Я прицеливался вот сюда, 80 метров. Все-таки надо править, блин. Подложить под кольцо. Сейчас я покажу. Сейчас уже у меня так пристрелено оружие, что невозможно уже шкалу спустить, чтобы пуля пошла вверх. И придется, я дома приеду вот сюда, под кольцо я подложу еще подкладку подложу, чтобы эта сторона, ну короче, ствол, чтобы приподнять. Ну, в сторону не ушла, все нормально, значит, невидимой планкой надо прицеливаться выше. Ну, сейчас уже трогать ничего не буду пока. Это главное, чтобы в сторону пуля не уходит. Нормально. 80 шагов. Чтобы не забыть, я лучше расскажу, почему я выстрелил, сделал контрольный выстрел в метку. Дело в том, что я сейчас был на первой избе, поход был. И у меня оптический прицел был в рюкзаке. Пустой рюкзак. Ничего там больше, кроме оптического прицела, практически не было. Но когда я зашел с улицы, у меня рюкзак был на нарах. Зашел с улицы, рюкзак у меня лежит на полу. Короче, рюкзак упал, и по ходу оптический прицел ударился. Ну, высота примерно 70 сантиметров. Но, думаю, хватило, чтобы что-то случилось с оптическим прицелом. У меня осенью оптический прицел был пристрелен на 150 метров, спичечный коробок. Карабин попадает. И сейчас, после того, как я уронил рюкзак, выстрелил, короче, там, но я ничего не снимал. Мне пуля вообще ушла на 20 сантиметров в сторону и вниз. Вправо и вниз. Короче, я все исправил. Сейчас идет прямо, но ниже. А чтобы подправить высоту, мне надо подложить там под кольцо подкладку. И следующий раз уже, следующий поход, наверное, если я буду на первой избе, а я буду, после этого похода, наверное, следующий поход у меня опять будет на первую избу. И там, наверное, думаю, придется еще пострелять. Не люблю, когда куда-то надо прицеливать не в яблочко, выше, ниже. Это не мое. Крестик должен смотреть в цель. И сейчас, в данный момент, если сейчас я увижу хоть 50 метров, хоть 150 метров, мне понадобится стрелять, буду стрелять невидимой планкой, выше цели. И это неудобно. Вот так я делаю. Так что сейчас уже буду оптический прицел пристреливать, и с карабина не буду снимать. Все, намертво я закреплю кронштейн и не буду. Не надо думать, что вот где-то оставил оптический прицел или же упал, в рюкзаке был. Нехороший момент у меня получилось такой. Жалко, что не могу сейчас без подкладки пристрелять. Но это ерунда, это все исправимо. Я уверен в своем карабине. Карабин, ствол точный. Самое главное, чтобы глаза смотрели и
руки не тряслись. И пуля полетит в нужную цель. Я уверен в своем карабине. Вот так. Ну, идем, пока ничего не видим. Только просто поход. Ну, так и будет, в принципе, наверное, поход. Я уже про охоту ничего не говорю. Охота будет весной. Основная на уток. Это более-менее там перерыв хороший. Зимний, ну, зимний. Поход тоже нужен. Я вышел именно пешком. Мог, конечно, проехать на буране. Но хочется просто ходить, походить на лыжах. Подышать. Это полезно организму. Попотеть. Сейчас я весь в поту. Весь шлак выходит, что я отлежал дома. Сейчас дни короткие, в принципе. Быстро темнеет, и дома только на диване и валяемся, а в интернете сидим. А сейчас вот этот шлак все у меня выйдет. Сегодня целый день до избы. И еще у меня 2 дня впереди будет ходьбы на лыжах. Так что мне хорошо сейчас. И думаю, вам приятно посмотреть, где и брожу, как я брожу, чем дышу. Так что смотрите. И не надо писать такие плохие комментарии, что хреновый охотник, ничего не добываю. Я с удовольствием поснимал, пострелял и поснимал бы, было бы кого. Но сейчас нету пока никого. Нету и не знаю, появится или нет. Вряд ли. Потому что бородить сейчас в наших краях нету. Сейчас даже переписывались с Ижемским районом, со знакомым подписчиком. Даже в Ижемском районе беда. Нету бородичи. Если в Ижемском районе нету, куда уж нам уж. Вот такие делишки. Все, я иду. Иду, аккумулятор разряжается, много снимать не буду. А возиться тоже вон чьи-то капканы были, но это не мои. Палка стоит. Много снимать не буду. Одно и то же. И чтобы с рюкзака доставать, пауэрбанк заряжать, пока не хочется. Я буду просто идти. У меня еще долгий путь до избы и до темна. Хотя основное надо дойти. Успеть. Такой красивый и хороший обзор тут. Смотрю и удивляюсь. Только вот клесты, что осенью, что сейчас. Ни на березах, ни одного косача. На соснах тоже тишина. Хоть бы пролетел один кто. Но нет. И сейчас такой подсад уже здесь вышел. Буквально, год. Прошлую зиму, наверное. Так. Прошлую зиму я сюда ездил, не ездил, я уже не помню. Что-то я подзабыл. На буране. А сейчас уже проезда, наверное, через 2-3 года здесь не будет. И там тайга, гуще леса. Другого пути у меня пока нету. Только придется ходить на лыжах пешком. Быстро все зарастает. А тут видно, ребята, федеральная трасса у Белки. Вот сколько раз перебегала эту дорогу, трассу. Вот. Но это у Белки следы. Вон свежие даже. Вот, свежие. В одном и том же месте переходит. Вон. Здесь куницы нету. Или там, вон там тоже куница. Вон. Это у куницы следы.
где белка там и куница. А тут лиса прошла. Короче, вот куница. Ага. Да, все тоже есть. Здесь такой пустырь вот. Проходим. Такая лыжня моя, как рисунок остается. Сейчас хорошо, мало снега, но на лыжах не проваливаешься буквально там до земли. Вот проваливаешься до земли и хорошо держит снег. Вообще классно идти на лыжах. Хорошо я что взял лыжи, хотел вообще пешком идти, а нет, на лыжах намного легче. Ну, прям катит сегодня хороший такой накат вон. Прям когда вот отталкиваюсь сантиметров 30 еще сама лыжи катит. И вот ты шаг делаешь и 30 сантиметров лишнее ты проходишь. Быстрее получается, шаги больше. Бывает там не скользкий снег, какой-то как песок выпадет там. Тяжело идти, а сегодня хорошо. Ну сейчас этот чистое поле, конечно, закончится, там уже вон начинается опять пещера такая, джунгли. Там непроходимо, это же кустарники. Пересекаю, ребята, какие-то следы. Для меня непонятные. Крупнее лисы, помощнее лапы. Шаги такие узкие, короткие. Не знаю, кто это тут ходит. Не знаю. Не то волк, не то росомаха. Но это не лиса. И вообще короткие шаги какие-то. Может, росомаха. Я захожу в эту джунгли. Все. Опа. Лапа закончилась. Вон эти семена от шишек. Где-то белка жишкует, видно. Ветер оттуда, вот на этих деревьях. Может, здесь где-то он сидит. Вон там. Потому шишки у елки там. И ветер оттуда идет, и семена идут вон туда прямо. Не знаю, где там сидит он. Хрен я знаю, что за следы. Ну, у росомахи похожи на медведя. Конечно, так шаги чуть-чуть поуже. Ой-ой-ой, все заросло так. Не успел ничего сделать, ребят. Вон оттуда. Высоко пролетели 5 косатей. Все черные. Почему-то или издалека откуда-то летят. Пересекли вон ту сторону летели. Как-то у меня камера была выключена вообще. Ага. Это уже интересно. 5 штук пролетело. Если непрерывно снимать, может еще успеть. Как-то они внезапно появились. Из-за пушки леса так выскочили. И вот туда пошли. Моя лыжня. Иду с той стороны. Здесь такой выруб и следы. Чьи следы? Ой, медведи сейчас должны уже, в принципе, ходить. Не то олени, не то шаги вообще короткие тоже. Видно олени, наверное, тут.
проходили. До сюда они дошли, потоптались и обратно по своему следу. Шаги вообще непонятны, как у человека. Медведи сейчас не должны уже ходить. Пока непонятно, кто тут ходит. Тот крупный след с той горы спустились и, короче, влево ушел вглубь леса. И тут по-новому новый след. Крупный, мощный. Все-таки, наверное, это волк. Волка следы. Он такой. Вот это мощь. Так и не рассвело. Половину пути, наверное, уже до избы осталось. Он опять следы у этого. У волка. Волки начали подходить в нашу сторону даже. Или один, или два их. Но это уже чуть-чуть под снегом следы. А там перед этим я снимал. Там, конечно, вообще свежие. Вчерашние, наверное, были. Или ночью прошел. Но это уже чуть-чуть, пару дней уже прошло. Так, надо, наверное, второй перекур сделать. Перекур где-то посидеть. Чай попить. Короткие дни сейчас в декабре. Не разгонишься. Ну, уже такие места я прошел, конечно. Видно, что я в прошлом году здесь на Буране не был. Позапрошлом, наверное, проезжал. И в этом году уже мало где проедешь, блин, так заросло. Еле на лыжах пришел. Бугорлом такой. И под сад вышел. Ну, осталось, наверное, километра 2. Потом дорога закончится. И опять снова по тайге вот такой. На этом валежнике или где? Где-то надо покурить. На окраине вырубки такое место нашел. Вот тут гнутое дерево, береза. Сел, сижу и пью чай с мандарином. В общем, пробуйте мандариновый чай с мандарином. Кусочек дольку возьмете, закинете в рот и с чаем вообще класс. Вот так я выгляжу. Спотевший весь, сырой. Но такая есть охота. Как ни крути. Это не на вышке сидеть с обогревателем и ждать, когда на тебя лося выгонят. Ходовая охота такая есть. Целый день без лыж, на лыжах. Кушать не хочется, хочется просто попить чаек. Вот так я и отдыхаю. Небольшой снежок идет и ветерок. Половину пути уже у нас позади. Еще половина осталась. Чуть даже меньше. Сейчас уже скоро зайдем в тайгу и будем идти по тайге. А сейчас попью чай и дальше пойдем.